Вот, я вам сейчас показываю квартиру, в которой мы будем делать ремонт. Это прихожка. В прихожке мы обои менять не будем. Они тут вроде хорошо поклеены. Это входная дверь. Вот. Тут я хочу вот это все убрать и сравнять. Вот, и постелить ламинатом одним контуром. Вот это все мы будем сдирать. Обои тут будем переделывать, переклеивать. Вот. Это все мы выкинем. Потолок, скорее всего, мы просто прокрасим, чтобы красиво было. Окна мы менять не будем. Вот. Сделаем так, чтобы нам было, по крайней мере, тут хорошо жить. Вот. Тут такая была детская комната. Мы ее уже начали смачивать водой, чтобы хорошо это все отдиралось. Вот. Приступаем, так сказать, к ремонту. Порожки тоже все будем убирать. Ванну, скорее всего, мы будем отделывать пластиком, но это не точно. Вот она. Вот такая вот у нас ванна. И все будет бюджетно, своими силами, своими средствами. Все буду снимать, каждый шаг, что мы тут будем делать. Вот такая квартира нам досталась. Тут мы тоже будем пластиком отделывать. Ну, на кухне мы обои оставим. Ну, они вроде нормальные, хорошие. Поклеим окно, не поклеим, прокрасим окно. Вот, и выдраем всю квартиру. Так, а сейчас я вам покажу, что мы купили в Фикс Прайсе. Вот. Мы купили лезвие, и это нам домой надо, 2 скребка, мыло и средства. Но я сюда налила влила средства и налила воды, чтобы обои у нас хорошо отходили. Вот. Давай, делай. Слушай, надо листочек по-хорошему, а то только может спрятать. Ты, главное, не засовывай руки в розетку. Вот. Так что начинаем. Дальше я вам все буду показывать и рассказывать. Так, ну вот, мы сейчас вот столочки сделали. Сколько у нас ушло на это? Минут 30, да? Больше. Больше? Вот, что хочу вам рассказать про шпатель от Фикс Прайса. Ну вот, либо мы что-то не так делаем, вот, либо они не очень хорошего качества. Уже я что-то подустала. Я не думала, что обои будут так тяжело стираться, если честно. Алин, что так плохо сдираешь? Вот это чего тут осталось? Тебе? Мой муж работает, да? Ничего страшного. Думаю, сегодня закончим. Надо еще мешки мусорные купить. Вот. Кстати, я не знаю, показывала я вам этот ужасный диван. Я не знаю, как тут хозяева жили. В общем, то, что мы покупали в Фикс Прайсе, оказалось говно. Извините, очень плохого качества, поэтому муж пошел, купил вот такой шпатель и вот такую помпу. Мы все будем выкидывать. Она вот так делается. Вот так. И нажимается. Вот. И очень хорошо наносить на обои.
На мытья будет тоже придется сдирать. Вот. То есть я вам покажу. Вот. Знаете, какая красота. Вот. Так, а так получилась комната. Здесь вот я забыл. Вот. Надел завтра. Так. Надо еще кондиционер тоже под ним надо будет. Все, мы отодрали. Не снимай меня. И вот сколько мусора у нас получилось.